Всегда перед оказанием первой помощи убедитесь в собственной безопасности. Ваша жизнь, ваше здоровье важнее. Не добавляйте работы спасателям. Первое, что нужно сделать, это осмотреть место происшествия. Нам нужно понять, что, собственно, произошло и убедиться, что нам ничего не угрожает. То есть какие-то факторы, которые могли э, привести к этой ситуации, они точно так же могут э, быть опасными для нас. Либо это удар электротоком, либо падающие с крыши сосульки, черепица и так далее. Во-вторых, угрозу может нести сам пострадавший. Внезапно придя в себя, он может повести себя неадекватно. При оказании помощи, когда мы начинаем делать какие-то манипуляции, переворот, запрокидывание головы, пострадавшему может показаться, что мы хотим его э, обворовать. Чтобы избежать этого, во-первых, нужно подходить с головы. Если человек приходит в себя, сразу же устанавливать с ним голосовой контакт, объясняйте, кто вы и что вы с ним делаете. Кроме этого, мы должны помнить, что абсолютно все биологические жидкости пострадавшего несут для нас угрозу. Моча, кровь, рвотные массы – это все биологически опасно. Если у вас нет перчаток, вы не лезете в кровь. Если у вас нет специального клапана, вы не делаете искусственное дыхание. Если вы не уверены, что оказание помощи может быть безопасно для вас, то вы должны вызвать специальные службы, скорую, МЧС, возможно, полицию и дожидайтесь их приезда на безопасном расстоянии. Ваша жизнь здоровье дороже.